Ассаляму алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Бисмиллах, альхамдулиллах, вассаляту вассаляму аля расулиллах. Судный день, расчет в судный день и воздаяние. И мы с вами разбирали, как Всевышний будет увеличивать награду за наши намазы. И мы с вами говорили, что за каждый намаз у нас есть возможность получить награду намного больше, чем мы это делаем. То есть мы совершаем один намаз, но этот намаз на чаше весов будет стоить. То есть если на земле это один намаз, то на небесах мы с вами говорили, что он будет стоить как 10 намазов, потому что в основе было 50 намазов, а не 5. Также мы можем увеличить награду до 27 раз, совершая тот же намаз в коллективе, в джамаате. Также есть другие деяния, которые сопровождают этот вид поклонения, как, например, азан, да, когда муазин говорит азан, а другие повторяют за ним, то, получается, они могут получить награду, как всех молящихся, которые пришли в мечеть и ответили азану. И так далее, и так далее. Сегодня поговорим, продолжаем другие виды поклонения, как Аллах будет увеличивать награду за них. Награда тех, кто расходует на пути Аллаха, подобно заему. То есть человек, который расходует на пути Аллаха, он, получается, как будто взял деньги свои и дал в заем, в долг Аллаху. Чтобы Аллах, как у нас принято, крутил где-то, да, и дал нам за это награду. То есть проценты. И Всевышний в Коране говорит, Суратуль Бакара, 261 аят, «Маталу лладзина юнфикуна амвалахум фи сабилиллахи». Пример тех, которые расходуют свое имущество на пути Аллаха, камаthали хабба. То есть это подобно зерну. Зерно, которое мы сажаем в землю. «Ан амбатат саб'a санабиля фи кулли сумбулятин миати хабба». То есть из этого зерна вырастает, обычно в природе, из одного зерна сколько колосьев вырастает? Одно, так ведь? Один колос. Барбашавуся. Но у Аллаха в 7 раз больше. Если в природе Аллах дает нам за одно зерно 1 колос, то в Коране Аллах говорит, что из этого зерна вырастает саб'a санабиль, 7 колосьев. Ва фи кулли сумбулятин миату хабба. И в каждом колосе, в этих 7 колосьях, вырастает по 100 зерен. Получается 7 колосьев по 100 зерен. 7 умножаем на 100. Сколько получается? 700 зерен. То есть рубль, неважно, доллар, евро, неважно, может быть, ты дал продуктами, животными. Когда посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, собирал войско, нужны были кони, нужны были верблюды, нужна была провизия и так далее, и так далее. И вот то, что ты принес и отдал на пути Аллаха, Аллах обещал взрастить тебе до 700 раз. 7 колосьев, и все колосья имеют по 100 зерен. Валлаху юдаифу лиман яша. И Аллах увеличивает награду тому, кому пожелает. Тому, кому пожелает. Валлаху васиун алим. Аллах всеобъемлющий и знающий. Это сура Аль-Бакара, 261 аят. И Ибн Касир, рахимахуллах, сказал, вот эта милость
Это милость Аллаха, которую Он оказывает тому, кто будет расходовать свое имущество на Его пути, стремясь снискать Его довольство. Не для того, чтобы где-то кому-то это рассказать, похвастаться, получить там, не знаю, какую-нибудь премию, награду, благотворитель года. Нет, только ради того, чтобы снискать Его довольство. И Он увеличивает Его награду в 10 и более раз, вплоть до 700 раз. Вот как мы прочитали это в аяте. И Саид ибн Джубейр сказал, имеется в виду, что они расходуют ради Аллаха и на дела, угодные Ему. То есть это уже Тафсир ибн Касир идет. То есть на пути Аллаха и дела, угодные Ему. То есть как понимать на пути Аллаха? Все пути, которые угодны Аллаху. То есть на пути Аллаха это не просто там снарядить войско или построить мечеть, мадраса. Все пути, которые угодны Всевышнему Аллаху, то есть помочь сироте, вдовам, нуждающимся, где-то что-то, помочь кому-то, все, что угодно Аллаху, если мы будем расходовать на этом пути, Аллах берет сам на себя эти средства и уже возвращает нам от 10 до 700 раз, то есть увеличивает в 700 раз. Ибн Аббас передает хадис. Награда за каждый дирхам, потраченный на усердие на пути Аллаха или хадж, увеличивается в 700 раз. То есть, хадж это тоже великое поклонение, и поэтому все, что человек будет расходовать на джихад на пути Аллаха и в хадж, вот здесь идет, увеличивается в 700 раз. Также Ибн Касир, комментируя этот аят, сурат Аль-Бакара, приводит хадис, который передается Ибн Мас'удом, о том, что один человек пожертвовал одну верблюдицу. То есть не 100, не 200, да, он принес одну верблюдицу, на которую был надет недоуздок на пути Аллаха. И посланник Аллаха, саллаллаху алейхи ва саллям, сказал, в судный день ты придешь с 700 верблюдицами, на каждой из которых будет уздечка. То есть даже то, что одно дело там принести коня, верблюда, а второе дело, надо же, уздечка нужна, то есть снаряжение надо, так ведь, чтобы оно было готово уже вступить на путь Аллаха. Вот здесь пророк саллаллаху алейхи ва саллям сказал, если человек принес снаряженное животное, то в судный день он получит снаряженное животное. То есть ты придешь с 700 верблюдицами. То есть за одного этого верблюда. Этот хадис передали имам Ахмад и Ан-Насаи. А в версии имама Муслима говорится, что пришел один человек с верблюдицей, на которой была уздечка, и сказал: «О Расулуллах, о посланник Аллаха, я жертвую эту верблюдицу на пути Аллаха». И в ответ он сказал ему: в судный день ты получишь за нее 700 верблюдиц. То есть кто-то может сказать: а в раю там зачем верблюды нужны, да, 700? Опять там пасти надо, что ли? Нет, конечно. Он получит награду в судный день. То есть Аллах вернет ему эту верблюдицу, вернет ему обратно, но уже в виде 700 верблюдов. То есть он получит такую награду в судный день на чаше весов, как будто он ни одного верблюда дал на пути Аллаха, а 700 верблюдов. Поэтому вот если кто-то задумается, куда вложить деньги, да, смотрит там, сколько там процент годовых инвестиций. Вот это заем, это инвестиции на пути Аллаха. Если человек будет жертвовать на пути Аллаха, то Аллах вернет ему то, что он пожертвовал, увеличив до 700 раз. Идем дальше. Также одно из величайших видов поклонения, за которое люди получат неисчисляемое количество наград, то есть увеличенное многократно, это пост, это ураза. И ученые говорят, что посчитать
сколько наград человек получит за пост, никто не может, кроме Аллаха. Потому что Аллах, Он сам сказал, что награждать его буду я. Буду я. И я ему дам столько, сколько захочу. А тот, кто дарует, и вот пост. Абу Хурайра, радиаллаху анху, передает, что посланник Аллаха, саллаллаху алейхи ва саллям, сказал: награда за любое дело сына Адама увеличивается в 10 и более раз. То есть это касается всех деяний. Все, что мы совершаем, угодное Аллаху, на пути Аллаха, ради Аллаха, мы получаем, вот он, некий лимит. От 10 за это до 700 раз. До 700 раз. И Всевышний Аллах сказал, это уже хадис Кудси, пророк саллаллаху алейхи ва саллям продолжает, кроме поста. Вот что это значит, кроме поста? Значит, у поста лимита нет. У него нет ограничений. Если за другие дела мы получаем от 10 до 700 раз, да, 7 колосьев по 100 зерен, а здесь Аллах дает нам понять, что у поста ограничений нет. То есть 700 это не потолок. Кроме поста, поистине он, то есть пост для меня, и я воздам за него. Поэтому, опираясь, этот хадис Бухари, Муслим передал, имам Ахмад, и опираясь на этот хадис, ученые говорят, вот в чем особенность поста перед другими видами поклонений, в том, что пост это некий тайный секрет, это секрет между тобой и Аллахом. Потому что, совершая любое дело, нужно что-то сделать. Например, там, мечеть построить, надо, чтобы вот эта мечеть, она появилась, да, стройка шла, материал закупить, оплатить счета. То есть ты что-то делаешь. Совершая ночной намаз, тебе нужно встать, совершить рукух, суджуд и так далее, и так далее. А основа поста не в совершении чего-либо, а в оставлении чего-либо. Так ведь? Во время поста мы, наоборот, воздерживаемся от того, что мы привыкли делать. То есть не надо ни пить, ни есть. Наоборот. Поэтому ни у кого на лице не прочтешь, что он постится. То есть никто на улицу не выйдет и не скажет: я на посту, я на посту. Потому что это секрет между тобой и Аллахом. И многие праведные предшественники, они когда совершали пост, я здесь не говорю про Рамадан. Потому что Рамадан это фарс, это понятно. Его не скроешь, да? А вот я говорю про дополнительные посты. Были табигыны, сподвижники, которые постились, и их даже жены и дети не знали, что они постятся. Потому что во время сухура они завтракали, обед они с собой забирали, у них там, может быть, времени не было, да, на обед прийти. А сейчас уже многие просто, в больших городах даже домой не приходят, поэтому скрывать обед не надо ни от кого, да. А на ужин они приходили на ифтар. И поэтому жена думала, позавтракал муж с нами, а вечером поужинал. А на самом деле он постился. Поэтому вот это секрет между тобой и Аллахом. Поэтому награду Аллах сам будет решать, сколько ему дать. Но Аллах дает нам понять, что награда за пост, она не имеет ограничения. То есть 700 это не ограничение. Награда за пост может увеличиваться во много раз и не имеет предела потому, что пост неразрывно еще связан с чем? Основа поста это какое поклонение? Сабр. Это терпение. А именно за терпение Всевышний обещал какие награды? Награды без всякого счета. Иннама юаффас сабируна аджрахум бигайри хисаб. Аллах сказал, воистину только терпеливые, вот здесь есть вот это слово только, иннама, только терпеливые получат награду сполна, безо всякого счета. Это сурат Аз-Зумар, 10 аят. Поэтому ученые говорят, вот еще одна причина, почему Аллах обещал неисчисляемые награды за пост, потому что основа поста это сабр, это терпение. И Аллах
Аллах сказал: وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِّنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنْفُسِ وَالثَّمَرَاتِ. Мы непременно испытаем вас страхом и голодом, а также потерей имущества, потерей людей, то есть близких, и ваших плодов. وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ. И обрадуй же терпеливых. То есть вот здесь мы даже перешли на другой вид поклонения с поста. То есть получается, за терпение в судный день также люди получат огромное количество наград, которые невозможно сосчитать. И так, у нас минута, да, даже меньше может быть. И вот когда люди, которые жили в этой жизни благополучно, в богатствах и мало проявляли терпения, когда они в судный день увидят положение тех, которые всю жизнь терпели, они будут завидовать им. И пожелать, чтобы Аллах вернул их обратно, и чтобы дал им возможность, честь и достоинство, чтобы они прошли через те муки и страдания, через которые прошли и вот именно вот эти, которые терпели, которые несли знамя терпения. И вот хадис, я этим завершу. Посланник Джабир, ради Аллаху анху, и Ибн Аббас передают, что пророк, саллаллаху алейхи вассалям, передал нам слова своего Господа: «Поистине жившие благополучно в этом мире, в судный день пожелают, чтобы кожу их изрезали ножницами, когда увидят награду тех, кто пережил много разных испытаний в этом мире». Этот хадис передали имам Тирмизи, Табарани. Поэтому, смеется тот, кто смеется последним. Поэтому люди, которые прошли через вот эти трудные испытания и несли вот это знамя терпения, они получат в судный день такие награды, что вот те, которые не проявляли должного терпения, они будут желать, чтобы их кожу изрезали ножами, ножницами, чтобы они там проявили терпение и получили такую же награду. Субханак Аллахумма бихамдик, ашхаду ан ла иляха илля ант, астагфирука ва атубу илейк.